в мутной воде, как говорится. Именно разделение на социалистов и антисоциалистов бушует в социальных сетях. Все доводы сторон о том, что нужны досрочные выборы, разбиваются о нежелании этих выборов вообще. Именно президентская рать всех коррупционеров вывела на чистую воду. Отлично! Но вода-то сухая. Где арест и задержание? То кулек порван, то карманы с дырами, то духа не хватает. Именно.